понимаю. Но почему сказать то, что я в ответе за то, что я делаю. А за свою коллег, и я как бы не могу отвечать. И поэтому вы по результату уже увидите, честные журналист, или они честные. Я бачу с жантом снимал журнал. Ты журналист. Да. Перед тем, как это все будет запускаться в эфир, оно пройдет через вашу редакционную политику. Конечно, конечно. Вот смысл нам давать тебе интервью, если редактор это все урежет и подаст в таком виде, в каком он хочет. Если редактор приедет сюда и вместе с тобой прогарантирует людям, что их услышат, и услышат их именно в том разрезе, что их болит и чего они хотят добиться, Тогда у нас пусть делается. А если просто это ну, ради красивой картинки? Ну, я вам серьезно, честно вам скажу. Редактор, ну, редактор, скажи. Подобное... Вот тебя лично, вот ты тоже гражданин Украины, да. правильно? Да. Вот тебя не интересует то, что у тебя машина есть вообще? Да, есть. Есть. Да. Вот смотри. Ты не задавался вопросом, почему? Словацкому гражданину достаточно уплатить государству максимум 600 евро для того, чтобы получить бюджетную машину в свое пользование на законных основаниях, со всеми платежами, которые только могут существовать в стране, цивилизованно. А нам надо 5 тысяч евро. Ты не задавался почему? Я задавался А потом эти 5000 тысяч всплывают в декларации Ляшка, декларации Березы, еще все то декларации. Не задавался этими вопросами? Если Южанина говорит о том, что это невозможно, это обрушится экономика Украины, так пускай я вызываю ее на официальные дебаты. И пускай она докажет, что она такой выдающийся финансист, она такой выдающийся экономист. И у нас такое процветание, буквально семимильными шагами мы движемся по развитию ВВП, а Словакии плохо. Но если дело обстоит наоборот, там идет развитие, а здесь идет утопия в мозгах одурманенных кокаином, то, наверное, что-то надо менять. Ты согласен или нет? Нет, я согласен полностью. Но по поводу вот, э, того, что редактор приедет и будет вместе со мной, это, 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 это нереально. Вот. Это, это первое. Хорошо. Второе, это по поводу того, что вот вы говорите о том, что журналисты там кремо какое-то делают. И то, что редакционно как бы обработку пройдет мой, мой материал, который я как бы сниму и напишу. Вот. А это не но, правда? Это и есть. Но я вам скажу, но я вам скажу. В любом случае, в ответе за свой материал не редактор, а журналист, который работает в кадре, который это все пишет. Хорошо. Вот и все. И нормальный журналист просто не дает, не позволяет выходить тогда данному материалу, если же такие вносятся поправки. Вот и все. Это делает нормальный журналист. А обычный, которому наплевать на эту проблему, потому что я в этой проблеме более-менее разбираюсь, потому что ездил за границу, по сниженному аксизу мы брали автомобиль. И, этот, и знаю об этой проблеме не понаслышке. И прекрасно я понимаю. Вот, поэтому по поводу того, что вы можете дублировать и снимать это без вопросов. Если у вас такие условия, без вопросов мы на них пойдем. И, и вы, как журналист, даете гарантию, что вы светите все так, как оно есть. Объективно. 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 Скажем так, да. объективно. Да, да. Окей. да, да. Окей. Для того, чтобы без... зритель, я вам скажу так, основная задача журналиста подать информацию таким образом, чтобы зритель сам сделал вывод. Вот и все. Мы не делаем никаких умозаключений. Мы показываем точку зрения э, закона, прикордонники, точку зрения вашу. Вот и все. Люди смотрят на делают это. Делают выводы. Да, и делают выводы. Mm -hmm. Хорошо. Вот и все. Если у нас получится такой, таким образом построить диалог, хорошо, мы будем как бы работать и будем снимать. Если же нет, то мы разворачиваемся и уезжаем. Вот и все. Ну потому что ну, это будет правильное решение этой проблемы которая сейчас есть. Я вас прекрасно тоже понимаю, потому что в этом много чего, может, каких-то статей неправдивых, не, не некрасивых, однобоких, там вы прочитали в интернете. Да, это прекрасно понимаю. Но мы сюда приехали, нас эта тема заинтересовала, поэтому мы про это хотим снять сюжет. Ну вот сколько ты находишься уже здесь? Здесь, я сегодня только приехал с утра. Ну, вот на данный момент, сколько по времени ты находишься здесь? 15 минут, час, два часа. Ну, в 10 я приехал, сколько сейчас времени? Или в 11, сколько там? В 11 мы приехали. 12 час, 2, 3. Ну, 4 часа. 12, 12, 4, 5 6. Ну, вы уже с кем-то общались? Ну, шатуна ты здесь увидел? Нет. Нет? Нет. Ну, это хорошо. Я даже не знаю, кто это. Вот смотри. Видишь, вот. Честно. Нет, видишь, вот. Вон на плакате, видишь? Вот это шатун. Понятно. Ну, то есть... И вот такой же шатун после дорожки. Там, у Заряна Шкиряка появляется. Вот такой же где-то там начинает. Барабанить. Да. Речь идет о том, что все вот ну эти... Ну как, вот ну они же заявили. Нас, Кире, вот как только ребята начали операции, акцию протеста, значит, они сразу заявили, что это операция «Шатун», не, наверное, которая понятно, была спланирована да, спецслужбами вот ФСБ вот и Старки за вот Закарпатской области. Все, все хватало. в голове. Под да? происходит не «Шатун», а тут «Шатун». Как-то вот так. Вы с кем-то еще общались по поводу вот этого? Вот я вам скажу так, я за, сделал запрос при прикордонникам, вот, и сейчас иду к ним, мытникам сделал запрос, тоже иду к ним с ними пообщаться, для того, чтобы услышать их точку зрения, поэтому все мы делаем. Отлично. А потом хотел бы вернуться к вам и здесь записать с вами интервью. Давайте на 6 часов. Вот. Интервью на Абласского продублю. Все продублю. Ну мы, ну не, мы смотрите, мы сможем сделать таким образом, запишем в дневном свете одно интервью, и потом запишем еще во время того, как здесь будет, как, бы, как вы правильно говорите, автомобильный коллапс. Потому что очень Нет. Ну нам не надо автомобильного коллапса, мы его избегаем всячески. Как вы не понимаете? Вечером просто больше людей, почему? Потому что у всех есть работа. Все а, есть. а кого вы пропускаете вообще? Ну, вот если, потому что я к полицейским только что подходил, они сказали о том, что вы пропускаете там, инвалидов, там, женщин беременных, там, ну, таком инвалидов, беременных, беременных женщин. Если у кого-то срочный и билет. И если если летят, то есть ну все уважительные. В нормальном человеческом понимании уважительная причина это и является Соответственно, и путевкой в жизнь. Ну, в я понял. Хорошо. Тогда мы сейчас прикудонником сходим. Да. да. Пообщаемся. Да. Далеко, да. далеко вообще? Речи, нет. Чего, автомата, нет. Раньше да. не стояло без автомата. Нет, да. давно да. без автомата. Уже, уже стояло. Да. Да. А далеко идти да. вообще? Ну, ну да. вот, да. наверху да. сразу же. А, а да. все, я понял, спасибо. Да. Давай выживем. Давай выживем. Давай выживем.